Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Меня зовут мисс Цветной Химикат. Все запомнили? Да! А повторить сможете? Да! А давайте все вместе. 3, 4. Мисс Цветной Химикат. Отлично. Зовут меня так, потому что я сумасшедший ученый и привез сюда к вам сумасшедшую лабораторию. Для того, чтобы мы дружненько все вместе могли похимичить. Согласны? Да. Кто из вас не боится? Нет. Сейчас мы сегодня будем с вами изучать космическую Одиссею. Мы же не знаем с вами, что на самом деле происходит у нас на различных планетах. А сегодня я вам как раз хочу показать те явления, которые происходят на планетах, и все-все, что там делается. Договорились? Кто из вас знает, что такое, ну, например, галактика? Что это такое? Это находится пустота, в котором находятся небесные тела. Конечно, у нас много-много планет. И вы наверняка знаете, да, как некоторые из них называются. Как вы думаете, что же это за красивая у нас такая планета? Земля! Ты чего? Думаем, на что похоже. Это Меркурий. А это Меркурий. Правильно! Так, что за планета? Луна! Луна! Планета! Чего себе? Это не планета, не планета! Но также воздушные шарики можно надувать с помощью химии. Попробуем сейчас, что у нас может из этого получиться. Я тебя не знаю. Так, отлично. Для этого нам как раз понадобится наши вот эти вот колбочки. Вычислить путь звезды. Дар преподаватели, время со мной утратили. Конечно, маленький бабах был, потому что, ребята, углекислый газ у нас, да, не взрывоопасный. Поэтому у нас произошел маленький бабах. А получил козу, розовую козу, желтую полосой. Вместо хвоста нога, а на ноге рога. Я не хотел бы вновь встретиться с той козой. Ну, проверю я, а потом все вы вместе попробуем. Договорились? Да, отлично. Это не опасно. Да нет.
снится сон. Плачут коза и слон, плачут и говорят, что с нами сделал ты, что с нами сделал ты.
проходят года, время торопит вперед. Мне не забыть никогда звон голубиц во полет. Яркие краски, добрые сказки, нежный рассвет в сердце моем навсегда. Детство оставит след. Смешные игры, разделки и прятки, в портфеле школьном сплошной беспорядок. Но есть у детства один недостаток, быстро проходит оно. А я взрослеть не спешу, ну и что же, ведь ничего нет на свете дороже той беззаботной поры, что похожа на смешное кино. Детские тайны мои маленький дворик хранит. В новую взрослую жизнь путь недалекий открыт. А я на старом велосипеде с горки лечу и обгоняя года, детству постой кричу. Смешные игры, разделки и прятки, в портфеле школьном сплошной беспорядок. Но есть у детства один недостаток, быстро проходит оно. А я взрослеть не спешу, ну и что же, ведь ничего нет на свете дороже той беззаботной поры, что похожа на смешное кино. Ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба-ба. На свете дороже той беззаботной поры, что похожа на смешное кино.